В этом видео я расскажу вам про кресло от известного мирового производителя Springfield. Данное кресло имеет небольшие габариты, поэтому вы можете установить даже на небольшую лодку или катер. Кресло выполнено из морского винила. Он устойчив к ультрафиолету. Чехол у кресла съемный. Это очень удобно, можно снять и почистить. Фиксируется он кулиской. Внутри мы видим два слоя поролона. Нижний предназначен для амортизации, верхний для придания объема креслу. Еще один плюс съемных чехлов. Со временем при эксплуатации поролон проседает и начинает крошиться. Вы с легкостью сможете его заменить. Ни для кого не секрет, что белый цвет очень практичен на лодке в жаркую солнечную погоду. На него вы сможете сесть, в отличие от черного. В любом случае, в нашем интернет-магазине вы сможете приобрести как черные, так и белые кресла. Под ваш вкус, цвет и кошелек.